Всем привет, дорогие друзья! И в этом видео я хочу вам рассказать про мой мини-плеер. Такой вот классный мини-плеер. Ребята, я чуть-чуть смотрю на изображение. Блин, что-то мешает. Блин, я вот не могу понять, что мешает. Ладно, я вот так буду. Вы простите за маленькую задержку, но вот этот плеер, он состоит весь из металла, полностью весь. Я в шоке, но ну, экран у него понятно, у него. стеклянный. Фирмы он... Beats, а не фирма Samsung, а название Beats by Dr. Drave. Тут разъемчик для... Чтобы зарядить его вот здесь и закачать музыку. Плюс к этому, этот плеер э, вышел только, э, он вообще вышел в 2014 году, сейчас 2015, он недавно был, Новый год, сейчас зима. В общем, просто хотела показать плеер вот такой вот. Кому он нравится, ставьте лайки, э, подписывайтесь на канал, пишите в комментариях. Все, всем пока, удачи!